Всем привет, продолжаем путешествовать. Хочу показать вам Венецию с воды. Ну, конечно, Венеция неплохой городок. Вот. Конечно, надо его посмотреть хотя бы один раз, чтобы иметь представление. По возможности, конечно. Я ее пока снимал с борта большого парохода, называется Коста Люминоза. Вот. Ну и одновременно я хочу вам немножко почитать, чтобы что рассказывать про Венецию. Венецию надо видеть, конечно. Иван Алексеевич Бунин. Колоколов средневековый певучий зов, печаль времен. И счастье жизни вечно новой, и ебылом счастливый сон, и чья-то кротость, всепрощение, и утешение все пройдет. И золотые отражения дворцов в лазурном глянце вод, и дымка млечного опала, и солнце, смешанное с ним, и встречный взор, и опахало, и ожерелье из коралла под катафалком водяным. Максимилиан Волошин. Венеция – сказка. Старинные здания горят перламутром в отливах тумана, на всем бесконечная грусть увядания осенних тонов Тициана. Анна Ахматова. Золотая голубятня у воды, ласковая и млеющий зеленый, заметает ветерок соленый, черных лодок узкие следы. Сколько нежных, странных лиц в толпе, в каждой лавке яркие игрушки, с книгой лев на вышитой подушке, с книгой лев на мраморном столбе. Как на древнем выцветшем холсте стынет небо тускло-голубое, но не тесно в этом тесноте и не душно в сырости и зное. Михаил Лермонтов. Поверхностью морей отражена, богатая Венеция почила. Сырой туман дымился, и луна высокие твердыни осребрила. Чуть виден бег далекого ветрила, студеная вечерняя волна едва шумит вот веслами гондолы и повторяет звуки баркаролы. Красиво. А вот стихотворение Шварца. Такого больше нет нигде, стоит Венеция в воде. Здесь множество дворцов и шпилей, но не видать автомобилей. Действительно, автомобилей маловато есть, но мало. А вот красивое стихотворение Кузьминской Ларисы. Венецию, где солнце и вода, стремит душа за светлым вдохновением. Есть вечные на карте города, к которым отношусь с благоговением. Она не вечна, в этом беда. Она, как Атлантида, уязвима, ее душа прекрасна и ранима, и враг ее бегущая вода. Венеция, любимый город мой, в котором бы навеки поселилась, стихи писала, по утрам молилась, и не желала доли я иной. Да, красиво Венеция. Ну, честно говоря, я бы не хотел здесь жить. Больно сыровато. Приехать посмотреть. Но жизнь здесь вроде как не айс. А вот Афанасий Фет. Лунный свет сверкает ярко, осыпая мрамор плит. Дремлет лев святого Марка, и царица море спит. По каналам посеребренным опрокинулись дворцы, и блестят веслом бессонным запоздалые гребцы. Звезд сияет мириады, чутко в воздухе ночном, осребренные громады вековым уснули снова.